Послушай, малая, все хотят верить в то, что они избраны. Есть вопросы. И зачем мы все так хотим отличаться друг от друга? Почему мы все настолько схожи? Копипаста. Почему мы все в один голос? Ебали общественное мнение. Почему при этом разделяем общую точку зрения? Почему мы все в один? Все один в один. Почему мы такие разные и не понимаем других? Почему люди так долго выбирают себе любовь? Бери любую, разницы нет. Все точь-в-точь. Мы настолько значительно разные, что одинаковые. Ты говоришь, что отличаешься? Этим ты остальных байтишь. Допустим, все люди долбоебы, но ты же не дурак. Кто тогда эти люди? Где их искать? Почему у твоего кумира столько поклонников? Люди все дегенераты, а он всего лишь король. Пардон, я говорю, что умен. Просто не самый тупой. Из детства так сложилось, что я не был толпой. В школе не участвовал в жизни класса. Я аутсайдер. Я ненавижу знакомиться. Люблю друзей старых. Я интроверт, кто не попрощался, с теми я общаюсь. Я не люблю компании, более чем из двух человек. Хотя мне кажется, что нет. Я просто не люблю людей. А еще мне кажется, что я точно такой же, как и все. А если у тебя нет третьего глаза, второго очка, четырех рук и 40 пальцев, то ты такой же, как и я. Только разве что минимально отличие внешне. Мы ходим в одной и той же, сука, на одежде. Жрем еду, пиздим, что люблю. Срем в одном месте. Нет работы, сидишь на шею родных, нечего поесть. Да бля, похуй, чё. Зато такой, какой я есть. Вложил хуй на образование, делаешь ошибки в словах. Кому какая нахуй разница, зато такой, какой я есть. Подругу выбрали гопники, я просто не люблю физкультуру. Зато такой, какой я есть, и меняться я не буду. Ничего не делаю, мечтаю, быть the best of the best. Такой, какой я есть, охуенная оговорка, молодец. Блять, нет, я доведу эту хуйню до абсурда нахуй. Похуй на общественное мнение, пусть дальше хейтят. Чувак воспользуется доводами, плюс аргументами. Я прошу, пожалуйста, не делай вид, что ты ебанутый. Ты не великий музыкант, но и не серийный убийца. Я знаю, твой девиз не похуй, я не изменю тебя за минуту. И на тебя тоже всем похуй, ты свободен, как птица. Можешь проверить это, просто выпрыгни в окно. Не будет скорой помощи, сразу ложу черный мешок. Твоя мама думает, что ты странный, ведь носишь дреды. Твоя мама слишком старая, ее воспитывал твой дед. Ты всего лишь следуешь в моде, следишь за трендом. Тратишь мамины деньги на модные бренды. Сумка на плече, узкие джинсы, конверсы, кеды. А сумка на плече то ли Гуччи, то ли Фила, угадал? Да мне гадать не надо. В ТикТоке считаешь лайки. Будущее за детьми жизни, смешно, он изменил ей. Нет, бро, будущее за технологией. За Японией. Окей, хуй бы с ним. На этот трек уже давно поебать. Но, пожалуйста, займись собой. Прежде чем сказать пока, найди ролл модел, возьми их лучше, не будет лишним. Возьми форму поведения, взгляды. Не пизди фишки, хорошие отношения к своим самым близким. Не забудь про саморазвитие, учись чему-то новому. Вот я дропу релизы, только в этом году окончил школу. Не поступил, нашел себе занятия, чтобы время зря не тратить. Нет, я с тобой не спорю, для всех не будешь хорошим. Но, блядь, хотя бы для себя ты постараться можешь. Короче, мы все похожи, прям точь-в-точь, you know? Зачем ты мне это рассказываешь? Важно научиться черпать мудрость из разных источников. Если брать ее только в одном источнике, то она становится жесткой и черствой. Научись понимать других, другие стихии, другие народы, и ты станешь совершенным.